You have a few handouts. У вас есть некоторые раздаточные материалы. The first one I'm going to refer to is this one. Первое – это газетная вырезка. Hi. So I know her. This article Это статья. Explains what our organization did Объясняет то, что наша организация делает. In order to bring this intervention into the agency. И что наша организация делает в сфере комплексного подхода. It will also give you background. Our organization is 144 years old. Наша организация 144 года. We used to be orphanage care. Раньше мы занимались помощью детским домам. And then we moved to foster care. Потом мы перенаправили свои силы на усыновление. And intensive mental health services and wraparound. И интенсивную медицинскую помощь, и впоследствии комплексного подхода перешли. We also are a foster care and adoption agency. Также наше агентство занимается усыновлением и фостерными семьями, принимающими семьями. And we're the largest NGO in California serving children and families. Наша организация является самой большой в штате Калифорния по услугам для семьи и детей. Before I start, I want to just say that I feel very connected to Arena and everyone else that was a part of the delegation last year. Перед тем, как мы перейдем к презентации, я хотела бы сказать, что я чувствую очень такую тесную связь с Ириной и с той делегацией, которая посещала в прошлом году нашу организацию. And I thought about why did we get connected so quickly and feel connected to Lena and Anna. It's because we serve children, youth, and families from our heart. И я подумала, почему вот такая вот тесная связь у нас образовалась, и я поняла, что на самом деле мы предоставляем услуги, мы служим тем ребятам и вот от нашего сердца. I just looked at the clock and I had said we were going to do breaks on the hour. What we'll do is 10-minute breaks on the half hour. So at 10:30 for 10 minutes, and then again at 11:30. Наш перерыв будет в 10:30 на 10 минут, потом в 11:30 еще на 10 минут. Okay. Of course, anybody can get up and take care of themselves if they need to. Nobody should feel afraid of getting up in the middle of the training. Конечно, если вам нужно встать и выйти, вы можете это сделать. Не чувствуйте себя обязанными сидеть. And today I will be giving the history of wraparound and the history of our organization with wraparound. Сегодня я расскажу вам об истории вот этого метода комплексного подхода, истории нашей организации. I want them to know what wraparound is. Хочу, чтобы вы узнали, что такое метод комплексного подхода. And I'll be doing an introduction to the actual process of wraparound. It's a 10-step process. И также введу вас в курс 10-ступенчатого процесса метода комплексного подхода. So you can go ahead to slide number 3, actually, history of wraparound. История комплексного метода. So wraparound first started in the 70s in the United States. Впервые эта программа началась в 70-е годы в США. It started in Chicago, Illinois. Начался в городе Чикаго, штат Иллинойс. Where they began to look at the need to have what's called a no reject, no eject policy with children that have severe mental illness. Начали они с того, чтобы помогать детям с серьезными нарушениями здоровья и начали применять такую практику без отказов, то есть никому не отказывая, кто обращается к ним за помощью.
не выбираем, не отказываемся. Up until that point, А до того момента, if the child was in, say, residential care, если ребенок находился в интернатном учреждении, if the child, say, was a fire setter or severely assaulted, fire setting a building, or severely assaulting. Если у ребенка были очень серьезные нарушения в психике и в психике, he would get kicked out of the program. Он мог, например, поджечь здание или какой-то принести просто серьезные физические телесные. And in Chicago, его могли из программы просто убрать. And this program in Chicago, this NGO realized we can't reject or eject a child for the very reasons why they're getting care. И в этой организации в 70-е годы в Чикаго они поняли, что нужно этому ребенку предоставить такие услуги, мы не можем просто так выбросить из нашей программы. That's one of the tenets of wraparound. И это тоже одно из направлений метода комплексного подхода. Also in about 1985, the state of Alaska, в 1985 году в штате Аляска, they realized that they had sent all of their high-level need children, so the most severely disturbed children were way far away in other states. И они в организации инициативы молодежи Аляски поняли, что они увидели тенденцию, что те дети, которым нужна такая очень серьезная поддержка, помощь, их отсылали в какие-то другие штаты, и там им оказывали помощь. Very, very expensive. Очень дорогая помощь была, дорогостоящая. And very bad outcomes. И плохие результаты были. The children would go to Texas, Nevada, even California for many, many years. Then they'd come back to Alaska and they wouldn't be any better. Они увидели, что детей посылали в другие штаты в Америке на несколько лет. И потом они возвращались на Аляску, и были очень плохие результаты. So Alaska decided to bring all the children back in the 1980s. Аляска решила привести всех детей обратно в свой штат. And serve them in the state. И оказывать услуги им в своем штате. Dedicate the right amount of funding for that. И, соответственно, привлекать финансовые средства и уже самим оказывать услуги. Next slide. And then the term wraparound first started in 1988 in the state of North Carolina. Словосочетание «комплексный подход», метод появился в Северной Каролине в 1988 году. It was as though there was the right time for this to happen across the United States and even in Canada. Было очень своевременно прийти к этому заключению именно в Америке и даже в Канаде. So another aspect to wraparound is that about in the 1980s they did decide to make it very clear that wraparound is a process, not a program. И в 80-х поняли, что комплексный метод, он определяется как процесс, а не как просто программная деятельность, не как просто одна отдельно взятая услуга. Это процесс. And that's another very, very important tenet of wraparound. Это очень важное направление, основополагающий принцип в этом методе. And that's an important one for any NGO to understand. И это очень важно любой организации некоммерческой понимать. Because the wraparound philosophy can be implemented in any NGO. Комплексный метод может применяться в любой некоммерческой организации. Because it represents a way of serving children, families, and frankly, adults even. И он представлен, его можно использовать в предоставлении услуг семье, детям и даже взрослым. Rather than a specific program.
лучше использовать комплексный метод, чем просто конкретную какую-то вот программу на ограниченное время. So now about our agency and wraparound. И теперь вот о нашем агентстве и о комплексном подходе. So remember, we've been around 144 years. Как я уже говорила, нашей организации 144 года. We had gone from orphanage care. Мы начинали с служения детским домам. To predominantly residential care. Тем ребятам, которые находились в интернатных учреждениях. And we weren't, the children were not getting better. Но мы заметили тенденцию, что детям не становилось лучше. So in about 1990, our chief executive officer, the head of our organization, В 90-х годах руководитель всей организации decided that we needed to look around and find out where they were getting better results for the type of children we were serving. Дал нам такое указание, направление, чтобы мы посмотрели, что мы можем применить в нашей организации, чтобы лучше, чтобы были результаты, как мы детям и семьям служим, и что мы можем сделать, чтобы улучшить ситуацию и как лучше помогать детям. So he looked at Chicago, Alaska, North Carolina, Canada. Он стал смотреть на программы в Аляске, Чикаго, штате Иллинойс, Аляска. Canada, Alaska, North Carolina. And he decided to bring the authors of wraparound, or the pioneers of wraparound, to our agency. Он познакомился с комплексным подходом и решил пригласить в наше агентство тех, кто вот стоял за вот этой программой. To teach us about wraparound. Чтобы они научили нас комплексному подходу. And then in 1994, he made a brave decision to close 125 of our residential beds. В 1994 году он принял решение, чтобы закрыть центры, которые предоставляли места для детей в нужде. Сколько? How many? 125. 125 мест. Вот есть такие дома, когда они поселяют туда вот детей в нужде. Ну, типа вот, наверное, как приюты, и у них было 125 мест для таких вот ребят, и они приняли решение закрыть эти вот дома, приюты, центры. To open wraparound. Для того, чтобы начать работать по методу комплексного подхода. It was the riskiest decision that he had ever made. Это было самое рискованное решение, которое он когда-либо принимал. He likes to make a joke that our board almost fired him. И он иногда шутит, что члены попечительского совета чуть не уволили его. Because we lost an awful lot of revenue making that decision. There was no funding source for wraparound at that time. И в то время мы потеряли очень большое количество финансовых средств, и не было притока финансового, чтобы нам начинать эту программу. But it was the right thing to do. Но это была правильная вещь, чтобы сделать. For children. Для детей. Next slide. The next few slides I'm going to show you how wraparound moved across the state of California. Следующие несколько слайдов я покажу вам, как комплексный подход расширялся в штате Калифорния. And there were a number of legislative decisions, and I'm not going to go into the detail of that. Было несколько принято законодательных актов или мандатов, that allowed for funding которые позволяли финансированию to move from residential care to wraparound. Которое позволяло, чтобы часть финансов была перенаправлена из этих вот домов, как приютов, на вот эти программы комплексного подхода. And I want to make the point, though, that this is
This is wraparound for the most severely disturbed children. И я хотела бы сделать оговорку, что метод комплексного подхода тогда был направлен на тех детей, у которых были очень серьезные нарушения, как физические, так и ментальные. But I want to remind everyone that wraparound as a philosophy can be implemented for any level of care. И я хотела бы напомнить еще раз, что принцип комплексного подхода, он может быть внедрен в любую организацию, и это философия. Это не только для тех, кому служит их организация. But as a result of laws being passed and funding, then you can go to the next slide. By the year 2000, благодаря финансированию и тем законам, которые принимались, можно было получить финансирование. It began to move across California, and some of those areas were the expansion of our agency. И в некоторые округа в штате Калифорния эта программа, этот подход, он расширялся, и вот именно организация EMQ FamiliesFirst открывала свои же офисы вот в этих округах. You can go to the next one. This is 2006. Это в 2006 году. And then the next slide, and it's even more now. Ellen, do you have a current number for Сейчас это уже не 2013? 2000 детей, а больше. I know we provide foster care services in 32 counties. Right, but our wraparound, that's okay. It's even bigger now. Сейчас это больше, конечно. So I want to let you know about who we serve. That's important for you to know. Хотела бы рассказать вам о том, кому мы оказываем поддержку. Это важно. With our formal wraparound services. Наши услуги по методу комплексного подхода включают these children have the most severe mental health diagnoses. Наши дети, которым мы оказываем услуги, они имеют серьезные нарушения по медицинским показателям. They also have been in the foster care system many times for a long period of time. И они на протяжении очень долгого времени находились в системе патронатного воспитания. And they've also, some have been involved criminally in the juvenile justice system. И очень многие были вовлечены в криминал и проходили через ювенальную юстицию. Most of our referrals to wraparound are through social services or juvenile probation. И многие наши ребята проходили именно через вот ювенальную юстицию и криминальные структуры, были осуждены иногда даже. And they are usually open up in our mental health system as well. И они находятся на учете в медицинских учреждениях, психиатрических учреждениях. They are considered the highest need children in the system. Их считают теми детьми или подростками, которым нужна наибольшая поддержка и помощь. But as a result of being successful with wraparound, как результат, можно сказать, что метод комплексного подхода успешен. we've been able to open up wraparound services for children first in the system as well. То, что мы смогли предоставлять услуги именно вот таким ребятам. And that's very important for many of the NGOs that are here today. И это очень важно для тех некоммерческих организаций, которые здесь находятся, услышать, что это не только дети-сироты, но это также дети, у которых серьезные нарушения. Because one of the things that we've learned is that wraparound does not have to cost a lot of money. Также еще одна из вещей, которую мы узнали на протяжении этих лет, что метод комплексного подхода – это не дорогостоящая услуга. It actually saves quite a bit of money. Она на самом деле даже экономит
средство. compared to having a child removed and put into residential care for many years. Это сравнение с тем, если забрать ребенка из семьи и поместить его в институцию, учреждение. And if the children receive wraparound early on, если ребенку были оказаны услуги по сопровождению, по комплексному методу, they can avoid residential care completely. то можно избежать изъятия его из семьи и помещения в учреждение. I want to tell you some more of the components to wraparound that are important. We call them first big idea. Есть некоторые основные положения, которые лежат в основе комплексного подхода. What we've learned is bad behavior is as a result of unmet needs. То, что мы узнали на опыте, то, что плохое поведение детей начинается с неудовлетворенных нужд и запросов. I'm a behaviorist. Part of my background, my professional background is a behaviorist. В прошлом я специалист по поведенческим нормам, то есть психология поведенческая. So, behavior, bad behavior. Я оказывала консультации тем ребятам, у кого плохое поведение. Simply stated, Если так. child is trying to get something that they want, Ребенок пытается что-то получить, что он хочет. trying to avoid something they don't want or don't want to do, Пытаясь избежать нежелательных каких-то действий для себя, trying to get attention, хочет внимания, or trying to stimulate themselves, get themselves awake, energized. или принимает какие-то вещества, которые возбуждают энергию. If we understand that bad behavior is about those unmet needs, Если мы понимаем, что плохое поведение происходит от неудовлетворенных нужд, then with wraparound, when we go to meet the child's needs, то в методе комплексного подхода мы пытаемся удовлетворить нужды. and we understand that with a particular child, most children need attention, И мы понимаем, что большинству детей нужно внимание. then we will, with their wraparound plan, make sure that their caregiver understands how to get their attention needs met. И тот социальный работник, который с этой семьей и с этим ребенком работает, он понимает, как дать ему столько внимания, чтобы удовлетворить его вот эту нужду во внимании. Or if a child has been abused, Или если есть насилие в семье, and they're afraid of doing something и ребенок боится что-то делать, because they're afraid of getting abused again, потому что он боится, что его снова будут избивать или какое-то насилие по отношению к нему. and so they're avoiding a task that they've been told to fulfill. И из-за этого они не делают вот то, что им сказали сделать родители, например. Then we know in their wraparound plan that we need to spend time teaching them about self-soothing, or about understanding that the task is an important task and they won't get hurt. И тогда мы проводим время с ребенком и разговариваем с ним о том, что если ты сделаешь это задание, то никто не будет тебя за это наказывать, а наоборот, мы поощряем его, чтобы он выполнял, что ему говорят. So with wraparound, what we try to do is get the need met that's underneath the bad behavior or behind the bad behavior. В методе комплексного подхода мы стараемся удовлетворить ту нужду, которая стоит за плохим поведением. Rather than just managing the behavior. Вместо того, чтобы просто справляться с плохим поведением. Next slide.
this is the next big idea that we have. Это второе основное положение, которое есть у нас. What we've learned with the children that we serve is they are very isolated and lonely. То, что мы узнали на опыте, то, что ребята очень одиноки, те, кто находится в системе. And it doesn't help them to stay isolated. И it doesn't help. It hurts them if they remain isolated. И очень это ранит их и травмирует вот это длительное одиночество. And the families are also isolated. Семьи также находятся в одиночестве, изолированы они друг от друга. There's reasons for that. Есть причины для этого. In American society, mental illness, it's a negative stigma. В американском обществе психические расстройства это такое, к ним относится очень негативно. Общество относится негативно к таким вещам. The parents are afraid of being judged. Родители боятся, что их будут осуждать. The parents also are afraid of losing control. Родители боятся, что они потеряют контроль. The children with mental illness are afraid of losing control. Дети с такими психическими расстройствами боятся, что они тоже потеряют контроль. They have a lack of resources. Нет достаточно ресурсов. And after many years, they're just in survival mode. И на протяжении нескольких лет они находятся просто в режиме выживания. Next slide. So another idea with wraparound that we've learned is that a child going into residential care or getting intensive mental health services isn't necessarily getting their needs met. То, что мы узнали на протяжении нескольких лет, что есть те дети, которые находятся в учреждениях и которые изолированы от своей семьи, не всегда означает, что их проблемы решены. Residential care, even mental health outpatient services, have a menu of options offered. В методе комплексного подхода есть как такой вот список тех различных услуг, которые мы можем оказать семье. And the child has to fit the service. И ребенок уже the child picks from the menu of services that are offered. И в любом, извините, и ребенок, когда он оказывается вот в нашей организации, и он может выбрать из того вот списка услуг, и к любому он может подойти. Нет такого, чтобы не было вот какого-то пункта, чтобы мы не могли ему оказать помощь. And many times it doesn't match up with what the child needs. И иногда действительно есть пункты, когда нет чего-то, но мы можем выйти с такой программы и не то что придумать, а создать для него поддержку и помощь. So, as a result, it's easier to fund bricks and mortar residential care. Сложнее внедрить системные изменения. Than to fund something like wraparound that's creative, it's innovative. When a child goes into a residential facility, когда ребенка изымают из семьи и помещают в учреждение, society knows what it's paying for. Общество знает, за что они платят. When a child's in wraparound, когда ребенок находится, получает услуги по методу комплексного подхода,
it's a lot more difficult for society in general to understand what wraparound is. то обществу сложнее понять, что это за услуги такие. Because there's no building, Потому что нет помещения, здания, there's no bed, нет вот койко-места, как в учреждении, there are no locked doors, нет закрытых дверей, no 3 set meals a day, нету трехразового питания, no set therapy groups every day. каждый день не проходят группы терапевтические, психологические. Wraparound for each child is very different depending on that child's needs. Комплексный подход, он отличается для каждого ребенка, для каждого благополучателя. And later in the presentation, I'm going to explain why measuring outcomes is so important. И далее в презентации я покажу, почему отслеживание результатов так важно. When we learn how to measure our outcomes, Когда мы научимся отслеживать результаты, then we were able to show society тогда мы научимся показывать обществу, that wraparound is preferable over residential care. мы покажем обществу, что метод комплексного подхода лучше, чем помещение ребенка в институт, в учреждение. Next slide. So now I want to begin to explain to you what wraparound is. Сейчас я расскажу более подробно, что же такое комплексный подход. A little bit about me. I was trained as a traditional therapist 25 years ago. 25 лет назад я прошла обучение, и я являюсь терапевтом. And I was trained in the deficit model. И я проходила обучение, и меня учили такому пассивному подходу к пациентам. So children, I would be trained in how to assess a child's mental health illness. Меня обучали, как работать с ребенком с психическими расстройствами, с нарушениями психическими. In a family's dysfunction. Вот в атмосфере семьи, которая дисфункциональной семьи. And I would arrive at a diagnosis, Я писала заключение, a treatment plan, план сопровождения лечения and interventions. и план по изменениям, если они будут необходимы. And the child usually required medication. И обычно ребенку назначалось медицинское сопровождение, прием лекарств. Wraparound approaches children as whole human beings. Комплексный подход рассматривает детей как такого целостную личность. Not just about problems. Он не смотрит только на проблемы. So now, if a child were to come to see me, Сейчас, если ребенок приходит и обращается ко мне and their parents, и с родителями, some of my first questions would be, what are you very good at? самый мой первый вопрос будет к нему или к родителям: а что у тебя получается лучше всего? What do you love to do? Что тебе нравится делать? I would ask the parents, what are the best aspects to your children? Я бы спросила у родителей, а какие его лучшие стороны, какие у него сильные стороны, качества есть. I would want to know how well the family is functioning in certain areas of its life. Я узнаю, как семья функционирует в различных областях своей жизни. I would want to know all of the supports that their community has as well. Я также узнаю о той поддержке, которую они получают от ближайшего окружения, от сообщества, в котором они живут. And I'm still a clinician, so I still do need to know about the mental health illness as well. Но я все равно еще и медицинский работник, и я все равно буду узнавать о его медицинских показаниях, что ему можно, что и противопоказано.
but I'm serving the child and the family as whole human beings, so I need to know all about them, not just about their problems. Но я уделяю внимание всем аспектам жизни, не только какому-то отдельному направлению, а мне важно знать все об этой ситуации, об этом ребенке. On you, она одна или она работает с коллегой? Насколько объективно или субъективно мнение об этой ситуации семьи? Are you working alone or with other colleagues? Actually, I use myself as an example. I don't do it. Я себя привела как пример. Я лично сейчас это не делаю. I think I have about that in my region about 450 employees. 450 в моем округе у нас 450 сотрудников. And of those, about, I'd say about 200 are doing wraparound-like services. Около 200 сотрудников оказывают услуги, вот они интервьюируют один на собеседовании или несколько человек, да? С семьей, с конкретно семьей и ребенком работает один специалист на этапе исследования или несколько? Is there only one doing interview? Yes. So, several? Master's level person, clinician, does the interviewing Один человек проводит собеседование первичное of the parents, с родителями. and then bachelor's level employee. Затем там есть градация, у кого вот какие по категориям квалификации, вот сотрудник высшей квалификации, он проводит собеседование сначала с родителями, затем другой сотрудник проводит собеседование с ребенком. Does the interviewing with the child. С ребенком. А есть ли у них специализация, например, семейный терапевт, возрастной терапевт или детский психолог? Is there categories for family therapist, specialist, or the one who is working only with child therapist, or clinician therapist? The clinician is also usually the a therapist. Обычно у них вот комплексные, то есть там и медицина, и психология. Разница в том, один человек исследует ситуацию ребенка, или это работа команды? Первый итоговый потом описание делает команда. Who does the review and like reporting of the meetings? Like the first meeting was done with parents, then with child. Is it a group meeting or just separate people writing separate reports? First meeting is parents and the child, and then after that is a team of people, and it's the clinician that does the report. Первое собеседование проводится с семьей, потом с ребенком. Далее группа специалистов из их организации собирается вместе, они обсуждают, а отчет об этих встречах пишет медицинский клинический психолог, терапевт. And you know what? I'm looking at your clock and I see that it's time for a break. 10:30. Okay. 10 minutes then? 10 минут перерыв. Is that okay?